Вот и до Старекса дошла очередь. Буду вешать мотор. Закапиталили. Все новое. Абсолютно все. Хозяин просто красавчик. Турбины, помпы, натяжители, цепи. Вплоть до датчиков всяких. Все новое, разъемов. Хозяин красавелла. Что, будем вешать? Мотор повесил. Надо набирать. Что? Соединяем составы данного поезда. Процесс пошел. Подвесил двигатель. Сейчас надо поддомкратить коробку, чтобы вошел в направляющие. Вот эти. Все, как направляющие совпадут, собираем бублик, прикручиваем, и вся остальная мелочевка. Поддомкратьте коробку, чтобы совпали все направляющие маховика. Все. Двигатель стоит на подушках. Здравствуйте. Собираем движок. Новый интеркулер. Старый, потекший. В общем, все. Движочек работает. Все собрано. И в машине уже тепло. Температура, обороты. Что, скоро домой поедет. Хозяин на днях должен забрать ее. Вот и старый готов. Собрали мотор. Ждем хозяина. Хозяину ехать на ней около 3000 км. Вся погодка классная. +5, ну в горах снежочек выпал.